Метут метели истори, метут со всех сторон, идут метели издали из пушкинских времен. Они чистые и праведны, как боль земных утрат. В метелях с нами прадеды по-русски говорят. Не просто заметь мерзлая, ревущая во мгле, не просто зависть мертвая к живущим на земле, кричит из белой вечности, из звездной межлоты тоска по человечности, огня и теплоты. И вот ко мне доносится в метельном декабре призыв из одиночества, как точки и тире. С каким-то иступлением я тот язык учу, в ответ сердцебиением стучу, стучу, стучу. А если боль запомнится и будет жить в тебе, ну что ж, заплачь, затворница, под волчий вой в трубе. Кричим друг другу, путаники, за 3-9 земель. Ведь все мы просто путники, когда идет метель.